здоровья я обратилась с болью в пояснице, а мастерскую я узнала через интернет. Мой лечащий доктор Савельев Виктор Анатольевич. Александрович. Анатольевич. Анатольевич, простите. Ничего. Назначил мне ряд процедур, но вот мне еще осталось 2 раза в неделю, мне уже легче стало намного. Спасибо вам. Ой, большое спасибо, что доверили нам свое здоровье. Желаем вам здоровья. И скажите, пожалуйста, зачем вам здоровье? Как зачем? Здоровье всегда нужно, чтобы жить, чтобы помогать родственникам. Спасибо У большое. меня мать живая, у меня внучка. Ой, Надо есть помогать, завод есть полон. кому, да. Все ясно. Большое спасибо, будьте здоровы. Мы рады трудиться на ваше здоровье. Всего доброго. Вам обращаться. Спасибо.